Оказалось, что Маккартни так хотел, что ничего страшнее, ничего ужаснее, чем это музыкальное произведение, быть не может. Вот сегодня мы слушаем с вами... Че ты скидываешь-то? Так бы и летел, блядь. Тут таких много в этот поворот. Вот он. Давай. Да выебывался? Нифига у тебя чуйка, блядь, на все. Я вообще в шоке. Leaders meeting. Of course, they say the informal talks lasted for more than 5 minutes. However, neither Shao's delegation nor the government have revealed any Ой, бля. Блять.
Событие. Номер 1 по подсказкам. Стоит прям дорога. Сиди в машине, никуда ты не пойдешь. Сиди в машине, сиди в машине, сиди в машине. Сядь в машину. Сядь в машину, говорю, сядь. Ты куда пьяная поехала? Диапазон Кей. Ты покажи, куда я езжу кататься на сноубордах. Да? Да. Какое это место? Вот это круто, блин. Заснял. У меня по моей коллекции вторая. Полиция. Это знаешь из-за чего? Там всякие призывники за рулем. Вон они. Во сколько им лет? Он еще и школу только вышел. Видишь? Твою мать, блядь! Твои мечты спели Азура и Элли. А теперь по-русски и твоими словами. Об этом самом зачитаем свежие сообщения. Так, начнем. Юра, я тебя очень сильно люблю. Удачного тебе дня. Желает твоя жена Марина. Следом прилетела смс из Тула. Поздравляю мужа Володина Андрея с днем рождения. Желаю крепкого здоровья и карьерного роста. Есть еще отправить твои мечты спели Азура и Элли.